thank <laughs> you Приветствуем. Хорошая игра. Сегодня проиграли в очередной раз. Почему так получается В принципе, все на виду, не хватает нас запасных. А те люди, которые играют, во-первых, у них нет опыта такого мини-футбольного, можно сказать, киевского, как бы сказать, на уровне. Поэтому пока такой результат. В принципе, уже третья игра, уже какой-то видно, хоть рисунок, появляется уверенность. Думаю, что в отборе будем как бы наигрывать. Можно сказать, у нас... Официальные, официальные товарищеские игры, поэтому после отбора уже будем как бы, уже пробовать на результат играть. Пока да, чем как... вызвано сегодня было в игре замечено несколько раз, что свои же игроки на ребят, которые не очень уверенно чувствуют, повышают голос, чем они показалось еще больше и морально тяжелее им играть. Чем это вызвано? Трудно объяснить. Наверное, потому что это футбол, это эмоции. Как бы до игры все нормально. Я, я, я знаю точно, что после игры тоже будет все нормально, в игре оно только мешает, и поэтому вроде бы как бы, уже вроде бы играем хорошо, но тут вот так кривое слово сказать, и человек уже просто пропадает, поэтому над этим тоже надо работать. Хорошо, удачи вам. Спасибо. Несколько слов о матче. Все ли получилось в этой игре? Не, ну, не все получилось, но играли довольно-таки хорошо, плотно, через пас, старались, по крайней мере, быстро менялись. Люди пришли в этот раз, легче было. Вот, учитывая результаты, командный дух воспрял после этой победы, хотелось, наверное, в первую победу добыть побыстрее, да? Так, ну, хотелось, в первую очередь, для себя поиграть. А то, что там хотели победу, хотели. Эта команда полегче оказалась, чем те, которые были. Те серьезнее были и такие, здесь как -то. Тоже неплохая вроде компания уже не сложилась. По а игре моментов было много у нас, намного больше не забивали там и в пустые сами. А вот если брать соперника, да, чем он удивил и если сравнивать с предыдущими командами, которыми чего им не хватает, вот по мнению. Ну, мне, ну, мне кажется, что им не хватает, но ну, не знаю, ну, вроде бы организованно, но у них тоже там есть пара игроков, которые панику у них есть, ну, теперь, Казалось бы, свой игрок, он на него кричит, что не сбивается. Есть, не знаю, может организация -то.